с ним стану. Посмотри туда вниз. Ты вместе с ним стоишь, Вик? Ты, по-моему, это... Никак понять не можешь, что с ним. Так, Сейчас. Что с ним. так. Сейчас Вика как... Ух ты, как вы здорово научились. Во, подожди, с этой стороны прикольно будет. Быстрее. Оба-на, Викуля. Отпускай его. Люди. Кадр классный, Викуль. Вообще, он как раз размером с тебя.